Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Президент Украины Петр Порошенко поздравил украинских военнослужащих с Днем Вооруженных сил Украины. Глава государства написал в своем твиттере, что мужество и героизм наших воинов способны преодолеть любые преграды на пути к миру. Сегодня Петр Порошенко посетит зону проведения АТО вместе с президентом украинских защитников на востоке страны. Поздравит министр обороны и начальник генштаба. Заседание трехсторонней контактной группы должно состояться незамедлительно. Это необходимо для решения неотложных гуманитарных проблем жителей Донбасса, а именно поставок продуктов питания, медикаментов, обеспечения теплом и энергоносителями, заявил президент Украины Петр Порошенко во время телефонного разговора с госсекретарем США Джоном Керри. Петр Порошенко также отметил, что англоязычные, ориентированные на реформы и мировые рынки члены нового правительства Украины способны обеспечить имплементацию соглашения об ассоциации между Украиной и ЕС. Джон Керри, в свою очередь, поздравил Украину с формированием нового Кабмина, в составе которого есть опытные реформаторы. За минувшие сутки боевики обстреляли позиции сил АТО 45 раз. Банды террористов открывали артиллерийский минометный огонь и стрельбу из градов. Под обстрелы попали полтора десятка городов и сел Донецкой и Луганской области. В результате пострадали двое мирных жителей Донбасса. В районе Донецкого аэропорта наши военные продолжают отражать атаки террористов. Накануне отбили очередную попытку нападения. Артиллеристы сил АТО за сутки нанесли 21 ответный огневой удар по скоплениям живой силы силы и техники боевиков, сообщают в пресс-центре операции. Наши войска на всех направлениях продолжают активную работу. В частности, военные саперы проводят уничтожение неразорвавшихся боеприпасов, очищая территорию населенных пунктов. Противотанковое и механизированное подразделение совершенствуют практическое мастерство в использовании современных переносных противотанковых комплексов. За последние сутки количество нарушений перемирия на Донбассе значительно увеличилось. Об этом говорится в отчете мониторинговой миссии ОБСЕ, опубликованном в пятницу. По данным Совместного центра по контролю координации в Дебальцево, за сутки режим прекращения огня был нарушен 110 раз. Наблюдатели также заявили, что с 8 часов утра 3 декабря в аэропорту Донецка перемирие не соблюдалось. Постоянно фиксировались выстрелы из артиллерии и реактивных систем залпового огня в сторону аэропорта. День тишины 9 декабря станет лакмусовой бумажкой, чтобы понять, кто и насколько готов выполнять минские договоренности. Об этом заявил спикер инфоцентра СНБУ Андрей Лысенко. Тогда станет ясно, готовы ли боевики прекратить огонь. А это первый пункт минских соглашений. Андрей Лысенко подчеркнул, украинская сторона сделала все, чтобы день тишины состоялся. Напомню, в четверг в ходе совещания президента Украины Петра Порошенко с руководителями силовых ведомств были определены меры по обеспечению выполнения Минских договоренностей в отношении Дня Тишины. Третий энергоблок Запорожской атомной электростанции снова работает. Об этом вчера вечером сообщили в пресс-службе станции. На данный момент действует пять энергоблоков АЭС. Суммарная мощность генераторов составляет 4670 мегаватт. Напомню, что третий энергоблок был отключен 28 ноября из-за повреждений обмотки трансформатора в секции питания блока. Радиационных последствий отключения не было. Украина перечислила России авансовый платеж за декабрьскую поставку газа. Вчера «Нафтогаз Украины» перевел на счета «Газпрома» 378 миллионов долларов. Это предоплата за поставку миллиарда кубометров газа, сообщили при службе «Нафтогаза». Минэнергоугля Украины планирует вывозить из государственных шахт в зоне АТО за сутки до 50 тысяч тонн угля после реконструкции железной дороги в районе Дебальцева. Об этом заявил министр энергетики и угольной промышленности Владимир Демчишин. Министр ожидает, что разминирование и частичная реконструкция железной дороги может произойти в течение двух-трех дней. Украина планирует закупать уголь в Польше. Об этом заявил посол этой страны в Украине Гендрик Литвин. А в то же время он уточнил, что больших контрактов пока не было, но есть договоренности для поставок польского угля региональным и локальным потребителям. Концепцию программы деятельности правительства представят на рассмотрение Верховной Рады во вторник. Об этом сообщил министр экономического развития и торговли Айварас Абрамавичус. По его словам, восстановление и рост экономики возможны только при условии создания инвестиционного климата, при котором и внутренний, и внешний инвестор будет чувствовать себя комфортно. Это произойдет только в условиях полной ликвидации административных барьеров для ведения бизнеса и максимально полного использования возможностей для свободной торговли в Европейском Союзе будут приняты новые законы, проведена масштабная реформа исполнительной власти. Все будет делаться для того, чтобы страна вернулась к 2016 году к экономическому росту. Уже есть хороший документ, как я уже много раз говорил, коалиционное соглашение, 70 страниц. Наш документ из Кабмина будет в 10 раз короче и будет очень конкретные. Количество министерств и ведомств вскоре сократят, а аппарат чиновников уменьшит. Администрация президента в ближайшее время подаст парламент пакет законопроектов, предусматривающих перестройку центральных органов исполнительной власти и госаппарата. Что именно планируют изменить, узнавала наш корреспондент Оксана Опрышко. В парламент скоро попадут три законопроекта о госслужбе, о Кабмине и о центральных органах исполнительной власти. Они должны в корне изменить качество как самого аппарата, так и всей системы госуправления, обещают авторы. В ходе административной реформы проведут ревизию функций и полномочий министерств и ведомств, которые часто дублируются, после чего количество как госструктур, так и чиновников существенно сократится, предполагают авторы законопроектов. «Деякие функции сегодня для державы надмирными». Некоторые функции для государства сегодня чрезмерны. Некоторые могут быть переданы на рынок, некоторые могут быть переданы саморегулирующим организациям, как это происходит во многих странах мира. Значительная часть функций должна перейти в рамках децентрализации к местным органам самоуправления. Помимо этого, в центральных органах исполнительной власти требуется повысить качество и сократить строки принятия решений. Ведь сегодня все инициативы спускаются сверху вниз, доводятся до министерств и ведомств распоряжениями правительства. Хотя должно быть наоборот. При этом на согласование важных решений уходит много времени, после чего их смысл либо искажается, либо вовсе теряется. При существующей системе принятия решений нереально реализовать реформы, в которых нуждается страна, убеждены авторы законопроектов экстерьер мы Экстерьер мы сделали как будто демократический, то есть предусмотрели демократические институты в Конституции, дали им название в законах, а интерьер весь, то есть все внутреннее наполнение до сих пор остается советским. Все централизовано с помощью ручных поручений и прочих таких стандартных для тоталитарной системы методов управления. Она фактически не изменилась за 23 года независимости. После реформирования правительства министры получат больше свободы в принятии решений и их реализации, но при этом усилится их ответственность за конечный результат. Госаппарат, привыкший работать преимущественно на процесс, а не на результат, уже начал сопротивляться изменениям. Откровенно признаются разработчики, поэтому считают, что для успешной реализации административной реформы необходима политическая воля президента, премьера и депутатов. Оксана Абрышка, Олег Бтб. В Голландии идентифицированы останки еще трех пассажиров Боинга малазийских авиалиний, сбитого террористами в небе над Донецкой областью. Таким образом, уже опознаны тела 292 пассажиров. Всего погибли 298 человек. Тем временем родственники голландцев, убитых террористами, призвали власти Нидерландов обратиться к ООН с просьбой возглавить расследование. По их мнению, на борту самолета были граждане ряда стран, поэтому виновных должна назвать именно Организация Объединенных Наций. Глава Чечни Рамзан Кадыров поручил своим правоохранительным органам похитить украинских политиков, политиков поддерживающих нападение вооруженных людей на Грозный. Против них в Чечне возбуждены уголовные дела. Кадыров заявил, цитирую, «закопаю их глубоко в землю». Напомню, что комментируя события 4 декабря в Грозном, командир добровольческого батальона «Азов» Игорь Масичук призвал открыть второй фронт против России на Кавказе и в Средней Азии. Юрий Береза, ранее командовавший батальоном «Днепр-1», заявил, что на восточных границах Украины союзники Киева начали борьбу против России. Еще один депутат Рады Украины, бывший заместитель главы СБУ Андрей Левус, сарказмом призвал к Кремль сесть за стол переговоров с чеченскими ополченцами. Отвечая на заявление, Кадырова Юрий Береза поинтересовался, когда в Украине будет возбуждено уголовное дело против официальных лиц России за похищение Надежды Савченко. На этом у меня пока вся информация. Оставайтесь в БТБ и совсем скоро увидимся.